Всем привет, с вами Саша, и сегодня я хочу записать видео по фармингу. Как вы могли заметить, у меня почему-то стоит не русский язык, а стоит английский. Сейчас объясню почему. Я нашел в интернете такую полезную страницу, где рассказывается, когда, в какое время и на каком сервере лучше фармить. Вечером было написано, что самое лучшее фармить это на английском и на турецком серверах. Ну, на турецком серверах я немножко поискал, поискал, и ничего не нашел. А когда перешел на английском, я немного поискал, и уже было много. Но там я бы просто не разнес бы. Да. Что я хотел бы сейчас показать? Э -э, фан, конечно, мне удался. Мне сейчас нужно очень будет эликсир. Э -э, я хочу насобирать и поставить Нарезь на... Либо, вот... либо э -э, на дракона насобирать. Больше всего что я буду собирать на не на даже не на и драконов и не на того, а на магов. Э, первое, ну я знал, что я не разнесу просто базу, потому что там было за заборчиком много чего, но все добывалки эликсира были, что мне повезло, были за за заборчиком, а добывалки вот здесь, то есть. Yeah. А добывалки, так как у эликсира так как у меня. Ну что ж, давайте я вам покажу эту отправку. Я не, не разнеснес на, на... Сейчас покажу это. На 39%. Ну, вы видите, 250 тысяч. Реплей сейчас включим. Что я хочу показать, обратите внимание. 300 тысяч э, золота и 200 тысяч э, эликсира. Я увидел, что здесь очень много. И сначала, когда выпустил, увидел, что очень сильно мах убивает. Ну, сейчас мы все сами увидите. видите, вот, видите, мах очень быстро убивает, и пушка. Я выпустил короля Варова, чтобы он просто снес э, башню мага и отвлек И начал здесь выпускать э, лучниц. Все, э, все добывалки эликсира, как вы видите, здесь я выпустил варваров э, варваров. Может зафармили, как видите, все, я здесь просто эликсир забрал. Я думал, просто выпустить, может, разнесу, еще, может, разнесу на одну звезду, но не получилось, не судьба была, не судьба была разнести эту базу на мне, хотя бы даже на одну звезду. Видите, даже не успели, даже добить, просто, банально, это, если сюда запустил, лучше, может, и добить. Вот такая была атака, 260 тысяч, это мне прекрасно, хватает, я прекрасно в вы заметили у меня уже мартира улучшилась я поставил э, воздушную брону и вот здесь улучшил целую линию заборчика вот такая была сегодня фарм завтра выйдет еще одна я хочу показать пока что какая у нас война какая у нас сейчас идет война вот война, вот я не знаю, смотрите на карту просто. Вот это просто еще не напали. Ну, вот, будет аурум нападать. Это вот один из наших кланов, соклановцев. Как видите, уже почти вся карта разнесена на три звезды. Завтра выйдет, выйдет видео по моим атакам. Ну, а теперь всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на, на меня ВКонтакте, на мою группу ВКонтакте по моему каналу. Также, кто хочет попасть в наш клан э, Варвары на КВ, можете зайти в в группу ВКонтакте по нашему клану Там, ссылка будет на все это в описании. А теперь всем спасибо за просмотр. Всем до новых встреч. Всем пока. Пока-пока-пока.